Какая Ать ты прелесть. какой лапа. Кормили, кормили, не того кормили. Не того кормили. Этот без еды. Этот красавчик, этот за похвалу. Вообще. Ой, ты какой А, шикарный. волшебный, да? Ой, ты сладкий. Вот ты павлин, а он курица петушиная. А ты павлин. Разочаровался Ой, он у нас. павлин. Ой, красавчик павлин.